Привет, вы на канале Томика Спортивная. И поскольку прошлое видео с гимнастическим челленджем вам совсем не понравилось, потому что там всего лишь 7 лайков, поэтому сегодня я решила снять челлендж 7 секунд. Наверняка все знают, какова суть этого челленджа. Но ну, кто не знает, я скажу. В общем, суть этого челленджа заключается в том, один человек задает задание другому человеку, а этот человек должен выполнить это задание за 7 секунд. Но поскольку я одна, мама мне составила 10 заданий, которые я должна буду выполнить за 7 секунд. Оставайтесь со мной, будет очень весело. Итак, первое задание, это я должна буду выпить полный стакан воды за 7 секунд. Итак, время пошло. На старт, внимание, Есть я все выпила! Есть! У меня идет два очка. Итак, следующее задание. Это я должна буду съесть 5 штук э, вот таких вот палочек. Я надеюсь, вы знаете, за 7 секунд не высовывается. Блин. Мне и так зуб болит. Я как это сделала вообще? На старт. Внимание. Мож... Съела. Кое-как задышит не умяло. Дальше. Следующее задание, это я должна назвать 10 слов на букву К. Я совсем не знаю, как я буду это делать, потому что у меня всего лишь две руки и нету даже секундомера. Да, давайте же я попробую. Придется бы мне считать, сколько слов. На внимание, марш. Корона, к кровать, к... Блин. Конфета, Блин! не успела. Назвала всего лишь сколько? Три слова. Итак, следующее задание это сделать пять колес. На старт, внимание, марш. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Есть, я сделала ровно пять колес. Итак, следующее задание это я должна не назвать Ой, точнее, назвать пять своих нелюбимых пар... Ну, которые я совсем ненавижу. Итак, на старт. Внимание. Марш. Э э кириешки, конфеты, э бублики, э томатная паста, э э котлеты. Сколько я там назвала? Я думаю... пять. Так, кириешки, бублики. Конфеты, котлеты. Четыре. Я не справилась с этим заданием. У меня всего лишь сколько? Четыре. Мало. Итак, следующее задание, это я должна показать как бы пять своих эмоций. Разных. На старт, внимание. Я буду про себя считать, потому что это там понадобится мне руки. На старт, внимание. Марш. Извините, время вышло. И у меня также остается 4 балла. Как же будут другие? Как же я выпью целое сырое яйцо? Да, кстати, наказание будет выпить сырое яйцо. Если у меня не будет 20 баллов. Ну как же я тут сделаю уже 20 баллов? Итак, следующее задание это... В общем, следующее задание это я должна буду поднять свою ногу за 7 секунд. Считать я буду вслух. На старт. Внимание. Матч. 1, 2, 3, 4 пять, шесть, семь. Итак, у меня шесть баллов. Итак, следующее задание это... Следующее задание это я должна буду надеть носки за семь секунд. Если я одеваю колготки за час, я не знаю, как я носки эти одену. На старт. Внимание. Марш. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Есть ровно. 7 секунд. И я оставлю. Итак, у меня 8 очков, но я не уверена, что у меня также будет 20. Итак, следующее задание это. К сожалению, последнее задание. Это пропрыгать 20 раз на одной ноге за 7 секунд. Я не знаю, если я за 10, блин, за 10 прыжков делаю за 2 секунды, то я, наверное, сделаю это задание, но у меня останется всего 10 баллов и... Я должна буду выпить это сырое яйцо, кошмар. Ладно, на старт, внимание, марш, раз, два, три, четыре, шесть, семь, получили десять, один, двенадцать, начали шесть, я не успела. Вышло уже 7 секунд и я сделала только 18. Итак, у меня остается 10 баллов и я должна буду выпить вот, вот это яйцо. Сейчас я аккуратненько сделаю дырочку тут. И должна буду это выпить. Кошмар, я не знаю, как я это сделаю. Совсем маленькую вот такую вот дырочку. Я не знаю, как я это пить буду. Вот, все, я сделала небольшую дырочку. Теперь я не могу, я не смогу. Она тут вообще вытекает хоть... А что если я сделаю здесь э, другую дырочку, выдаю все это в как бы в стакан и начну это пить. Итак, приступим. Итак, настал момент истины. Я не знаю, как я это вообще пить буду. О, Господи, ну, в принципе, не так уж и плохо. общем, я все уже выпила. Так, ребята, большое спасибо за просмотр моего самого второго видео. Обязательно ставьте лайки или дизлайки. Подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока.